Первых 100 человек уже забрали себе свои кошельки. Они уже начинают зарабатывать пассивный доход. Ребята, подписывайтесь, расскажу, покажу, научу, что это такое децентрализованный кошелек, как он нам помогает зарабатывать и как мы можем быть независимыми ни от кого, благодаря тому, что он есть у нас. То есть мы им пользуемся, и мы на этом же и зарабатываем.